Давай подивимося на УШУ, і як воно допомагає не тільки тій ті молоді, наприклад, яка займається кінотерапією більше, ніж старше покоління. Тепер така є мода серед молоді, але до старшого покоління звернемося, яке хоче теж свою е, фізичну, тілесну Тілесна сторону стара. залишати. Теж в позиції окей. Давай угу. з тобою подивимося і на це запросимо і наших телеглядачів. До Джекі Чана. їй ще далеко, але за півроку занять ушу пані надії інваліду третьої групи вдалося зробити неймовірне покращити своє здоров'я, і найголовніше повірити у себе. А ви чому втечі? Меня інваліднест третя група. Увідять мене лікарі, інвалідність знімуть. Здоров'я влучила стару третю групу. Далі була втора. Я в інтернеті прочитала. Я искала упражнення какие та для здоров'я, і знайшла групу. Ушу. Тренер ушу Наталія переконана, китайська гімнастика з бойовими елементами допомагає не лише тілу, але й посилює і психологічний захист жінки з вірою у те, що робить хорошу справу, і відкрила свій ушу клуб для жінок, яким за 30. приходят очень закрепощенные. Очень. Очень сложно делать какие-то такие моменты, что движение. Не, мы это не запомним. У нас это не получится. Все, у вас получится. Раз у меня получилось, почему у вас не получится? Тепер вона не просто домогосподарка, але жінка, яка здатна поставити на місце будь-якого чоловіка. І зробити вона це може навіть на кухні. А ну, як по тому що я на те, що я у що займала? Жона Ну, за нормальний мужчина сміявся довго. Ну так, да, там поджучував, подйожував. Син у мене взрослий теж. Ну, тепер так. Как, как бы с уважением стали немножко относиться. Это после того, когда вы показали э, да, носок я, через плечо, да? Нет, я просто показала маленькую защиту. Она плавно, красиво. Ну, так. И что, они так успокоились, да, сразу? Ну, во-первых, у них глаза загорелись. Даже мой сын захотел записаться. Он взрослый уже. И все время спрашивает, где и куда. Ну, им понравилось. Есть комплекс упражнений ⁇ Пять зверей да? ⁇ Это ⁇ цапля, дракон, тигр, леопард ⁇ и э, змея, да? и они соединены так, что на протяжении всего этого комплекса работает каждый сустав, да, то есть полностью все все суставы организма человеческого задействован. И очень важно то, что в занятиях это укрепляется сухожилие. Нигде не тренируется сухожилие, только в китайской гимнастике, потому что вся западная гимнастика, вся физическая культура направлена на укрепление мышц, но никак не сухожилий. То есть разрабатывается мышечная ткань. Сухожилий нет. А в старости сухожилия усыхаются, и это есть основной причиной того, почему мы становимся такими закрепощенными, почему мы не можем двигаться мягко и плавно. Если посмотреть на китайцев, да, то очень редко можно встретить полных и очень таких неподвижных. Если год назад мы приходили, стеснялись, допустим, вот так друг друга, то сейчас даже вот на улице я замечаю, что спокойно могу завести разговор с любым человеком нормально, и мне это не мешает. Да, да, да. То есть вы можете сказать, что укрепили, да, какую-то цепь психологической? Конечно, защиту? конечно. Во-первых, немного в себя поверила. Девчонки похваливают вот так вот. А это важно? Ну, конечно важно. Для женщины в любом случае важно. Немножко так, получать комплименты такие неплохие. Ты защищаешься сама от себя, даже, потому что, да, потому что ты выбрасываешь все ненужное из головы, и у тебя остается просто такое пространство, которое ты без, ну, бессмысленно вот так, без ничего ты это делаешь, плавно, красиво, оно у тебя в сердце, оно внутри, и ты сама... себя таку защиту получаєш очень даже не Тренер Наталія зізнається, курси ушу стали своєрідним жіночим клубом. Нехай навіть із бойовими елементами, адже саме жінкам у чоловічому світі вони потрібні якнайбільше. Первоочеред боротьба со стресом. то боевое искусство, которое необходимо женщине в борьбе со стрессом, с теми ситуациями, которые возникают в жизни ее. Из-за того, что постоянно масса дел, семья, дети, работа, женщина загружена намного больше, чем мужчина. Да? И умение сконцентрироваться, расслабиться, вот это самое главное для нее. Сюда же женщины приходят ко мне заниматься в первую очередь все оставляем за порогом. Но ну, каких-то несколько минут обязательно. Разговор должен быть о жизни, о всем. А потом, когда начинается занятие, то, естественно, в первую очередь это улыбка на лице. Да? То есть если расслаблены мышцы лица у женщины, улыбка, значит, она будет работать легче. Хорошее настроение у женщин в доме будет все хорошо. Ну что ж, Дійшла до закінчення наша програма. Велике тобі спасибі. Юрій Кравченко, психотерапевт. Нарешті ти приїхав до нас е, з Києва. Велике тобі спасибі, Дякую. що ми з тобою таку гарну програму, е, так би мовити, зробили, поговорили. Я думаю, що ми ще до цієї теми не раз ще повернемося. Велике тобі спасибі нашим телеглядачам. На завершення хочу зачитати ще одне смс-повідомлення, яке сьогодні підсумує все про те, що ми говорили. Найрозуміше, чого досягнула людина, це вміння любити. Це інструмент творчості людини, як і подарований Богом, і щит від негативу. То я вам бажаю багато любові. Для вас працювала студія експеримент. Я її ведучий Вечер.